Ну что, попробуем по лесу еловому. Где Кондрат, твой джип? Вот он, проект, нет. Вот здесь твой джип, проект Кондрат, нет. Я думаю, нет. А мы можем. Че, поедем, что? Вот такая техника у нас имеется в виду. А? Да, что идет. Че, поедем, что?
Да, лужи еще больше стали, чем в прошлый раз, да, 4 дня назад. О! Ой. Блять, так сука заелся. Я сегодня туда еду, кабанам. Кабанов кормить, наверное. Я так думаю.